чистенько вещи. Благословен Бог нас всегда, на непрестанно, во веки веков. Аминь. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный, дашь нам есть. И остави нам долги наши, как уже мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, сила и слава Отца и Сына, и Святаго Духа, ныне пресно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподим Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподим самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей и по множеству щедрот Твоих избавь беззаконие мои. Многократно омой меня от беззакония моего и от греха моего очисти меня. Ибо беззаконие мои я сознаю, и грех мой всегда предо мною. Тебе, Тебе единому согрешил я, и лукаво пред очами Твоими сделал. Так что Ты праведен в приговоре Твоем и чест в суде Твоем. Вот я беззаконие зачатый во грехе, родила меня мать моя. Вот Ты возлюбил истину в сердце, и внутренне явил мне мудрость Твою. Окропи меня и сопом, и буду чист, омой меня и буду белее снега. Дай мне услышать радости и веселье, и возрадуются кости Тобой сокрушенные. Отврати лице Твое от грехов моих, и избавь все беззаконие мои. Сердце чистое сотвори мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня. Не отвергни меня от лица Твоего, и духа Твоего святого не отними от меня. Возврати мне радость спасения Твоего, и духа владычественным утверди меня. Научу беззаконных путям Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избавь меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, и язык мой воспалит правду Твою. Господи, отверзи уста мои, и уста мои возвестят хвалу Твою. Ибо жертвы Ты не желаешь, я дал бы ее, чтобы жизнь не благоволишь. Жертва Богу, дух сокрушенный, сердце сокрушенного и смиренного Ты не презришь, Боже. Облагодетельствуй, Господи, по благоволению Твоему, Сион, воздвигни стены Иерусалима. Тогда благоугодны будут Тебе жертвы правды, возношения и всесожжения. Тогда возложа отмолотать Твое лицо. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Гореть я на престоле и доле во гробе, и примирное, и подземное помышляющее. Спаси мой, землякуся умерщвлением Твоим, паче ума, Бог, виден был и сивер, живоначальниче,
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, да Твоя слава вся исполнишь и исчелись в нижней земли, от Тебе бы не скрыся состав мой, и живо Адаме, и погребен, и слевшими обновляешь человека любчие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне, и до Твоей славы вся исполнишь и исчелись в нижней земли, от Тебе бы не скрыся состав мой, и живо Адаме, и погребен, и слевшими обновляешь человека любчие, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да Твоей славы вся исполнишь и исчелись в нижней земли, от Тебе бы не скрыся состав мой, и живо Адаме, и погребен, и слевшими обновляешь человека любчие. Погребение Твоего показалось и видение умножив, ныне же сокровенная Твоя Богомужна уяснилась, и сущим в аде, Владыка, не свят, разве Тебе, Господи, взывающим? Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Простерлась и длани, и соединилась и древле, расстоящаяся по деяниям же спаси, еже в плащанице и в гробе окованное разрешил Иси, не свят разве Тебе, Господи, взывающая? Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Гробом и печать невместимее не содержим был Иси с хотением, ибо силу Твою действие показал Иси богодейственно, поющим не свят разве Тебе, Господи, человека любчий? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, гробом и печатьми и невместиме, содержим был Иси хотением, ибо силу Твою действию показал Иси, богодейственно поющим есть свят, разве Тебе, Господи, человека любчий? И ныне и присно, и во веки веков, аминь. Гробом и печатьми невместиме, содержим был Иси хотением, ибо силу Твою действию показал Иси, богодейственно поющим есть свят, разве Тебе, Господи, человека любче? Поведающая же нам воскресение, Тебе славим тли, потребителя, Тебе припадаем воскресшим из гроба единому Богу нашему, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков, аминь. Гроб Твой спаси, воины, стригущие мертвы от пристания явчегося ангела выше, проповедующая же нам воскресение, Тебе славим тли, потребителя, Тебе припадаем воскресшему из гроба единому Богу нашему. Христе Твое, Боже ценное, истощение, пролия локо мужа все попиёше. Ты сильный пресек, ты Боже, приобщаяся сущим Боге,
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Седьмый день днеся светил и сие, Боже древле, благословил и сие упокоением дел. Приводишь и бой всяческое, обновляешь и субботствуя, спаси мой и назидая. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Силою лучшего победившего Тебе от плоти душа Твоя, разделися, растерзающего боя узы смерти и ада, слове державою Твоею, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, а слове сред Тя угорчися, человека зря обожена, уязвлена ранами, и всесильно детеля страшным же зраком погиби, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, а слове сред Тя угорчися, человека зря обожена, уязвлена ранами, и всесильно детеля страшным зраком погиби, ныне и присно и во веки веков, аминь. А слове сред Тя угорчися, человека зря обожена, уязвлена ранами, и всесильно детеля страшным же зраком погиби. Благообразный посоветник тебе родшего совет образует, и тебе велелепно новотворящего дня. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Смерти смертное погребение тленное прилагаешь и нетленно творишь его, боголепно бессмертно творя приятие. Плоть бы твоя, если не видя владыка, ниже душа твоего аде страннолепно оставлена бысь. Слава Тебе, Боже, жена, слава Тебе, из небрачное прошед и пропаден в ребра содетелю мой, из нея содел, есть и обновление явено, Адам быв уснув в паче естества сном естественным, и жизнь воздвигнув от сна и тления, яко всесилен. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, из небрачной прошед и пропаден в ребра содетелю мой, из нея содел весь обновление явино, Адам быв уснув паче естества, сном естественным и жизнь воздвигнув под сна и тление, яко всесилен, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Из небрачной прошед и пропаден в ребра содетелю мой, из нея содел весь обновление явино, Адам быв уснув паче естества, сном естественным, и жизнь воздвигнув от сна и тления, яко всесилен. Плоти, аще бой разорися твой храм во время страсти,
но и так и един без состав Божества и плоти Твоя, оба и воедин Иси Сын, Слово Божие, Бог и человек. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Человеку убийственно, но не Богу убийственно, быть прегрешение Адамово. Ащебо и пострада Твоя плоть и перстное существо, но Божество бесстрастно прибысть. Тленное же Твое на нетление приложил Иси, и нетленной жизни показал Иси, источник воскресения. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Царствует ад, но не вечнует над родом человеческим, ибо положишься во гробе державне живоначальную дланью. Смерти ключи разверкнеси, и проповедуйся от века там о спящем избавление неложное, быв спаси мертвым первенец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, царствует ад, но не вечнует над родом человеческим, ибо положишься во гробе державне живоначальную дланью. Смерти ключи разверкнеси, и проповедуйся от века там о спящем избавление неложное, быв спаси мертвым первенец, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Царствует ад, но не вечнует над родом человеческим. Ты воположишься во гробе державне живоначальную дланью, смерти ключи разверкнеси, и проповедуйся от века там о спящем избавление неложное, быв спаси мертвым первенец. Заключивый мертв зрится, и смирная плащаница обвився. Во гробе полагается, яко смертный бессмертный. Жены же приидоши, помазайте его миром, плачущие, горько вопиющие. Вся суббота есть преблагословенная, в ней же Христос уснув воскреса, воскреснет тридневен. Содержай вся на крест, вознесеся и рыдает вся тварь. Того видящий, наго висящий на древе, солнце лучи сокры, и звезды отложишь, и свет, земля же со многим страхом поколебася, и море побежи, и камень распадеся, грабежи мнозе отверзошися, и телеса восставших святых мужей, от низу стенет, иудеи советуют оклеветать их Христово воскресение, жены же взывают, вся суббота есть преблагословенная, ниже Христос уснув воскреснет тридневе. Сердце прием уязвенного копием ребра, и воздыхает огнем божественным издеваем, во спасение нас поющих, избавителю Божий благословенный си. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Богат гроб в себе бо прием, яко спяща содетеля жизни божественной сокровище показася, во спасение нас поющих,
Избавителю Божий, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Законом умерших еже во гробе положение всех приемлет жизнь, и сего источника показует восстание во спасение нас поющих. Избавителю Божий, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Едино пяше неразлучное еже во аде и во гробе и во Едеме Божество Христово, с Отцем и Духом во спасение нас поющих, Избавителю Божий, благословен еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, едино пяше неразлучное, еже во аде и во гробе и во Едеме Божество Христово, с Отцем и Духом во спасение нас поющих, Избавителю Божий, благословен еси, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едино пяше неразлучное, еже во аде и во гробе и во Едеме Божество Христово, с Отцем и Духом во спасение нас поющих, Избавителю Божий, благословен еси. Ужаснися, бойся небо, и да подвижется основания земли. Сего мир чесать меняется, вышний живый, и вокруг мол странно приемлется. Его же отрасли благословите, священницы Господи, люди превозносите во все мире. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, разрушися пречистый храм под. Падший же восставляет скинию Адамову первому вторым, и же вышли живые сниди даже до адовых сокровищ, его же отрацы благословите, священницы воспойте, люди превозносите во все веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Христа дерзость учеников Паримофей же изрядствует Иосиф мертвого и наго зря над всеми, Бога просит и погребает зовы, отрацы благословите! Священницы воспойте, люди превозносите во все веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! О чудес новых, о благости, о неизреченного терпения воли во, по землею впечатляется и живущий живы, и о кресте с Бога клеветается, его же отрасли благословите, священницы воспойте, люди превозносите во все веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, о чудес новых, о благости, о неизреченных и терпения. Воля вы под землей впечатляется, и живущий живы, и о кресте с Бога клеветается. Его же отрасли благословите, священницы воспойте, люди превозносите во все веки, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О чудес новых, о благости, о неизреченных и терпения. Воля вы под землей впечатляется. И живущий живые, я крестец Бога клеветается, его же отрасли благословите, священницы воспойте, люди превозносите во все веки. Когда возвеличуся, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Земля покрывает мякоть тяща, но устрашается адова вратница, одеяна, видящая одежду окровавленную. Мать отмщения враги во крестом, поразив, яко Бог воскресну, паки и возвеличу тебя. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, да радуется тварь, да веселятся всеземнородные врагу, клянися. От смиры жены да вслетают Адама же с Евою, избавляю всеродно. И в третий день воскресну, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Да радуется тварь, да веселятся всеземнородным врагом, клянися. От смиры жены да встретают Адама с Евою, избавляю всеродны. И в третий день воскресну, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да радуется тварь, да веселятся всеземнородным врагом, клянися. От смиры... Да радуется тварь, да веселятся всеземнородным врагом, клянися, от смиры жены, да сретают Адама с Евой, избавляюся родно, и в третий день воскресну. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
молитвами Пречистой Своей Матери, преподобных богоносных Отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благо человека любец. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Батюшка, я возьму, я Роману передам. Так, ты переехал, Игорь, вторую возьми. Так. Все. Песок пойдет. Пусть же темно будет, свечки будут гореть.
Слава святей, единосущней, животворящей, нераздельной Троице, всегда ныне пресной и во веки веков. Христос воскресе из мертвых, смерти и смерть поправ, и сущим во гробе живот дарову. Христос воскресе из мертвых, смерти и смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал.
Да воскреснет Бог и расточется в рази Его. Христос воскресе из мертвых, смерти и смерть поправ, Иисущего грабежа Его даровал. Яко исчезает дым, да исчезну. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущего грабежа. А когда погибнут грешницы от лица Божия, праведницы, да возвеселятся. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущего грабежа. Сведение Божие сотвори, Господь, возрадуемся и возвеселимся. Вонь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущего грабежа его даровал. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущего грабежа его даровал. И пресно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущего грабежа его даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущего грабежа его даровал. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Господи, помилуй. Благословение от Духа, производитель плодов
Христос воскресе, и смерть и смерть поправ, и
ангелом, во свете пресносущим сущего, смертными, что ищет ее человека, видите гробные пелены, тецы, миру проповедите, яко вас там Господь мертвых и смерть, яко и Сын Бога, спасающий народ человеческий. Боже, Сын и Стражи, глобоглоболи мы глубоко, да стань с нами и покажи светоносно ангела, ясно глаголюща одни спасение миру, яко воскресе Христос, яко все силе, Христос воскресе из мертвых, мужески оба Бога, корозерце единственную утробу, явися Христос, яко человек же, огни снаречися, не порочив же, яко не скусит скверны, наша Пасха, яко Бог и Сидин совершен речися, Христос воскресе из мертвых, яко единолитый Агнец, благословенный на Агнец Христос, волею за всех заклан весь Пасха честительная, и боги из гроба красное, и правды новосия солнце, Христос воскресе из мертвых, Бога Отец обладает трезвенным ковчегом, скакавши играя, люди же Божии святые, образом сбытия зрящие, веселимся в божественне, яко воскресе Христос, яко все силе, на божественной страже Бога глаголем и облаку, да станет с нами и покажет светоносно ангела, ясно глаголюща одни спасение миру, яко воскресе Христос, яко все силе. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе, из мертвых смерти, смерть поправ, и сущий во гробе живота раба. Христос воскресе, из мертвых смерти, смерть поправ, и сущий во гробе живота раба. Христос воскресе, из мертвых смерти, смерть поправ, Христос воскрес. Паки, паки, миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Божией Твоей благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благо человека любит Бог, и си тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Христос воскресе, из мертвых смерти, смерть поправ, Иисус
сущего в гробе живота рабов. Христос воскресе, святый смерти, успит во кров. И сущего в гробе живота рабов. Христос воскресе, святый смерти, успит во кров. И сущего в гробе живота Поклоняемся Христу.
воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу и великому безгрешному Христу Твоему поклоняемся Христе и святое воскресение Твое благословим. Ты Боже Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем, приведи себе ми, поклонимся святому Христову воскресению, всему приди Христом радостному миру, всегда благословящий Господа, Твое воскресение Его, распятие Бог претерпел, смертью смерть разруши. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному Христу Твоему поклоняемся Христе, и святое воскресение Твоего и высоким, Ты Боже Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем, приди все верни, поклонимся святому Христову воскресению, всего приди Христа в радости Боги, всегда благословящий Господа, Твое воскресение Его, распятие Бог претерпел, смертью смерть разруши. Воскрес Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный, Иисусе во гробе живой.
помянувши сами себе друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Царствие Твоего благословенное и препрославлено Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! И Христос!
воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Oh.
дыхание даровали Господа. Слухай дыхание даровали Господа. Пойди, Господа, с небес, пойди, Его Вышний, тебе подобает петь Богу. Пойди, Его все ангелы Его, пойди, Его все силы Его, тебе подобает петь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его во множество величия Его. О, Евтую Христе спасительную страсть, и славе Твое воскресение. Хвалите Его во гласе трубне, хвалите Его во псалтире Его. Сидящего и той правды.
еще проповедите учеников Его. Сие дни Божие сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся. Воистину воскресе! Константинопольского Златоустого огласительное слово во святый святоносный день преславного и спасительного Христа Бога нашего воскресения. К
Кто благочестив и любит Бога, да насладится этим прекрасным и светлым торжеством. Кто раб благоразумный, да войдет он радостно в радость Господа своего. Кто истомил себя постом, пусть получит ныне динарий. Кто работал от первого часа, пусть сегодня примет справедливую плату. Кто пришел после третьего часа, пусть начнет торжественно праздновать. Кто пришел после шестого, пусть не имеет никакого сомнения, ибо он ничего не теряет. Если кто опоздал и к десятому, пусть придет без всякого колебания. Если кто пришел только в одиннадцатом, пусть не побоится, чтоб промедлил, ибо хозяин, будучи щедр, принимает последнего так же, как и первого, и дает приют для отдыха пришедшему в одиннадцатом часу, как и работавшему с первого и последнего. Он милует, и последнего он милует, и о первом заботится, и тому дает, и этого одобряет, и дела принимает, и намерение приветствует, и действие ценит, и желание хвалит. Поэтому войдите все в радость своего Господа, и первое, и второе получите награду. Богатые и бедные, веселитесь друг с другом. Воздержанные и невоздержанные, почтите этот день. Постившиеся и непостившиеся, возвеселитесь сегодня. Трапеза полна, насладите все. Телец велик, пусть никто не уйдет голодным. Все наслаждайтесь пиром веры, все получите часть богатой благости. Пусть никто не плачется на бедность, ибо настало царство для всех. Пусть никто не скорбит о грехах, потому что из гроба воссияло прощение. Пусть никто не страшится смерти, ибо нас освободила смерть Спасителя. Ее угасил тот, кого она держала в своей власти. Восторжествовал над адом, сошедший в ад. Горько пришлось аду, когда он вкусил его плоти. Исаия, прозрев это, воскликнул словами: «Горько пришлось аду при встрече с тобою в преисподней. Горько, ибо он упразднен. Горько, ибо он подвергся поруганию. Горько, ибо он умерщвлен. Горько, ибо подвергся разрушению, горько, ибо он был заключен в оковы. Принял тело и вдруг попал на Бога, принял землю, а встретил небо. Он принял то, что видел, и попался на то, чего не видел. Смерть, где твоя жало? Ад, где твоя победа? Воскрес Христос, и ты повержен. Воскрес Христос, и пали злые духи. Воскрес Христос, и радуются ангелы. Воскрес Христос, и жизнь вступила в свои права. Воскрес Христос, и ни одного мертвого в гробу, ибо Христос, воскресший из мертвых, положил начало воскресения всех умерших. Ему слава и власть во веки веков. Аминь. Аминь. Святых храмов Божиих и о всех прежде почивших от
прощения, оставления грехов рабов Божиих, всех где предстоящих и молящихся, и всех заповедавших нам недостойных, молитесь о них. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все молимся о благовестящих и добродеющих, посвятимости чистим храме всем, рождающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих и Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милости мы человека любит Бог, еси Тебе славу высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Исполни мудрую молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И всего совершенно святомирно и безгрешно у Господа проси. Подай, Господи. Ангела мирно, верно, наставника, хранителя души телес наших у Господа проси. Подай, прощение, оставление грехов и прегрешения наших у Господа просим. Подай, Господи, нашими мирами у Господа просим. Подай, Господи, прочее время живота нашего в мире и покаяния скончать у Господа просим. Подай, Господи, христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны, добрых ответа. На страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу, Христа Деву Марию со всеми святыми, помянувши сами себе друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Бог милости и щедроты человека, люби и си Тебе славу посылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И Духове Твоему. Главы наши, Господи, мы преклоним. Тебе, Господи. Твоя боязнь же миловать и спасать, и ты, Боже наш, и Тебе славу посылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Иисус,
Всякого царского Бога за
помилуй нас. Всех святых, помилуйте, спасет нас всех облака человека, любец. Христос воскресе! Воистину Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Смерть и смерть по праву Иисуса гробежи.
Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Сами себе друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко Твоя держава и Твое царство, сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Всех языцах.
со всеми святыми помянувши, сами себе друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благо человека любит Бог, еси тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и добежат от лица Его ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Так вот да погибнут грешницы, Отеца Божия, праведницы, да возвеселятся, да возрадуются пред Богом. Христос воскресе из мертвых, смерти в смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Да воскреснет Бог и расточаться образи Его. Христос воскресе из мертвых, смерти в смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Премудрость прости, церква, благослови Бога Господа, от источник Израилевы. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Сыну и Святому Духу, ныне пресно, и во веки веков.